Всем привет! Вы очень быстро набрали даже 26 подписчиков. Это мой ролик, первый ролик после обновления моего инвентаря. Я разыгрываю 13 голды под этим роликом. Запишите комментарий, свой ID, и я вам напишу в игре. И обязательно постарайтесь скин с паттерном. Но следующий будет, скорее всего, либо боксы буду в стендоффе уже открывать, либо, конечно, буду что делать? Невилис кейс открывать и выбивать себе Мимикрай. И подпишитесь на меня, пожалуйста.